Как вы уже поняли, я разобрал весь моторчик печки. Вот сейчас смажу вот этот. Не знаю, скрип, короче, меня уже одолел. Я уже не знаю, что делать. Тут было просто тонна пыли внутри. Прям миллион. Я сейчас все это вычищу. Не знаю, поможет это, не поможет. Все это продую. Машина Ravon R3. Вот как-то изначальненько вот здесь вот все сухо. Ничего нет, никакой смазки практически. Вообще прям ноль. Сейчас набьем, посмотрим. Ну что, установил я, все почистил, все продул, все смазал. Ну как все смазал, там 2 подшипничка маленьких. Их я посмазывал. Сейчас будем проверять, получилось или нет. До этого она сильно свистела. Включаю первый режим. Включаем второй режим. Включаем третий режим. На третьем режиме она вообще свистела, как будто, я не знаю, с психушки сбежала. И четвертый. Ну что, помогло. И не пришлось покупать новую печку. Помогло, все работает. Не пришлось покупать новый моторчик. Я думал, там все, каюк. Все сделал. Теперь в машине будет потише. Если свист появится, я обязательно вам дам знать.